Привет, друзья! Это Выживатор, я продолжаю выживать в игре Red Dead Redemption 2, версия для ПК. Как обычно, я буду делиться впечатлениями по ходу игры, а в конце подведу итоги. Ставьте лайк, если понравилось видео, и пишите о своих впечатлениях. В прошлом видео мы занимались охотой и... Ну, еще много чем, на самом деле, спасли какого-то... хозяина дилижанса или работника какого-то от ограбления. Спасли человека от пумы и, ну, еще много чего. А теперь мы попробуем растолкать этого пьяницу. Careful not to work yourself to death there, uncle. I was thinking. Yeah, does it pay well? Eventually. So, while the rest of us are busy stealing, killing, lying, fighting to try to survive, you get to think all day. Well, it's a strange world we live in, Arthur Morgan. Hey, you want to head into town? See if we can find anything out? Sure. I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. If you're gonna take the old man into town, you can take us too? Well, what you got planned? Nothing. We'll find something for y'all two to do. We always do. We're bored out of our minds. Been cooped up here for 2 weeks now. Karen's about ready to murder Grimshaw. Well, can Miss Grimshaw spare you? Can Miss Grimshaw spare you? What's happened to you, Arthur? Three young, healthy women want you to take them a robbing. You're worried about house chores. Let's go. Fair enough. You got me. Come on in. I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks since we did. Yeah, Valentine. Very embodiment of civilization. You ladies are going to love it. Okay, then. Let's go. All right. Out through the trees here, then take a left. Yeah. Ну что, надо прокатить девочек. А то они со скуки померли, помрут тут, да? Ух ты. Is one of you gonna get that fella's horse? Well, I got lumbago. Very serious. Люмбаго? All right, I'll see what's going on. Lumbago, really? Люмбаго, что это вообще такое? You all right there, friend? Oh, hey, you couldn't help me get my other horse back from over there, could you? Sure, no problem. Thanks. It's the white one over there. Эй, тише, тише. Тихо, тихо, я не буду разгоняться. Там вон еще олень. Может, не сначала оленя успокоить? Что за лошадка, кстати? Давай посмотрим. Шайская. Спокойно, моя хорошая, спокойно. Такие вот мы добрые самаритяне. Главное, чтобы поезд не сбил лошадку. Да.
Очень красиво, да? Великолепный вид. Here. Here you go. You're a gentleman, sir. A gentleman. No, not really. I was just trying to impress the women. Well, anyway, thank you. Очень у нас обаятельный. И честный, прямолинейный. And you haven't, your pulse of old lizard. Lizards have hearts. Well, Arthur, I'm proud of you. To be honest, if you lot hadn't been here, I probably would have robbed him. Well, you did. Итак, цивилизация. This looks like a decent little town. Other people, finally. Look at all that snow on the mountains. Sure don't want to be back up there. You think we should have asked Molly to come with us? Oh, no. Miss O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us. Or to do any real work. She's a society lady now. Okay. Take a good look around, ladies. See what we got here. Go left here, down the main street. Sheriff's always on the right. Sure you can pick up some bounties there, Arthur. Heaven forbid you put your head on the line. Ну чё встала, блин? Ooh, yes! We can get up to some mischief here, all right. Just remember, keep a low profile. Will you remember that, though, Arthur? Probably not. Let's park up down the end there, near the stables. Wouldn't believe it if I hadn't seen it. All right. Here we are, just like I said, the cultural center of civilization. Man at his finest. Uncle, what are we doing? Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work. With pleasure. We'll start at the saloon. Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed. Right, I need to get something from the stores. Okay, well, we'll see you at the general store when you're done. Come on, ladies. Imagine we're in Paris. Come on. Imagine Paris and Valentine. So that's how you see yourself, is it? A maniac? Well, in my youth, I used to be known as the one-shot kid. Okay. I'm not gonna ask why. Я не уверен, что он правильно понял свое прозвище. But I know you love me. Desperately. You're my favorite parasite. No. Ringworm's my favorite parasite. You're my second favorite parasite. Very funny. I lied. Ringworm. Then rats with the plague. Then you. Shut up. This is the place now. Come on. Afternoon. So, what do you need? Well, a drop of whiskey for a start. You know, something to pass the time while we're waiting on the women. Always thinking ahead, ain't you? You're looking a bit tired there, Arthur. Why don't you pick up some coffee while we're here? Plenty out on the shelves, but I got more out back. Тут вот очень круто сделано то, что надо, ну, можно подходить к каждому прилавку и напрямую выбирать, осматривать предметы. Но я этого делать пока не буду. Я хочу просто посмотреть, что у него есть. Боеприпасы у нас вроде как есть в избытке. Охота и рыбалка. Не знаю, что мне тут может пригодиться. Оружейное масло. Зачем мне... Ну, не знаю вообще-то. Давай куплю лекарство для лошади.
Now I know what the smell is. Well, that's a ripe cheese, all right. Давай посмотрим одежду какую-нибудь нормальную, потому что я очень плохо одет. Начнем, вот, пожалуй, со шляпы. Кривая какая-то. О, прям какой-то Клинт Иствуд, смотри, обалдеть. Офигенно, это просто офигенно. Мне нравится вот это, мне нравится вот это. Вот эту можно купить? Давай я попробую посмотреть. Шляпа охотника. Заходим. Ага, вот так, хорошо. Так. Ну вот это хорошее. Вот это, ну давай уж, наверное, покупать так сразу новую, да. А то вот это какая-то обшарпанная. Берем. Так, хорошо, шляпу купили. Верхняя одежда. Давай посмотрим, что тут есть интересного. О, какие шляпки тут еще есть. Старая шляпа картежника. Давай посмотрим все куртки. Красивая. Красивая куртка такая. Очень так для вестерна прям подходит. $12, да? Мне нравятся, в принципе, все цвета. Но вот этот выглядит, по-моему, вообще очень круто. Вот этот. Немножко обшарпано, но круто все равно. Давай возьмем. Я знаю, что по идее, конечно, я не обязан заниматься вот украшательством. И могу потратить деньги на что-то более стоящее. Но вообще-то почему бы и нет? Почему бы немножко не потратиться? Наш герой столько всего пережил, что ему тоже надо, наверное, немножко купить себе чего-нибудь интересного. Так, давай-ка посмотрим. Очень светлая куртка. Вот это мне нравится. И вот это мне нравится. Не знаю, какая лучше. В принципе, вот эти две вот прям очень крутые. Давай вот эту возьму. $19. Ну вот, что-то подобное у меня уже есть. Только здесь другая расцветка. Ну ладно, все, мы оделись. Оделись. Давай посмотрим, какие здесь есть штаны. Ну нет, мне расцветка не нравится. Это прям какие-то совсем простые. Ну вот эти простые, в общем-то, но стильный. Давай вот эти возьмем с десяточку. Недорого. Так, смотрим. Поношенные зачем-то сапоги продают. Ну-кась, ну-кась. Очень классно подходит к куртке. Офигенно. Берем. Я потом посмотрю, как, когда денег побольше будет, какие-то другие тоже вещи. Но пока это все базовый набор, как бы мне полностью устраивает. Так, давай посмотрим перчатки. По идее, перчатки вот эти хорошо подходят к куртки, но перчатки надо подбирать к сапогам. Я вот только не пойму, какого цвета, блин. Вот это, что ли? Такие. Да, хорошо, давай вот такие куплю.
Давай-ка посмотрим, что за кожаные подтяжки. Интересно. Мне нравится. А это что? Ну, это какие-то, нет, совсем какие-то разноцветные. Вот еще есть. Давай, подтяжки, чтобы штаны не слетали, а то неизвестно, как у нас с едой будет, да. Вот эти берем. Вот тоже красивые, очень красивые сапоги. Очень красивые, но потом как-нибудь. У меня уже есть сапоги. Шпоры. Нормально. Слушай, ну шпоры как шпоры, давай вот эти возьмем. Я не знаю, к чему должны шпоры подходить. Все нормально. Выходим. Неплохо я так прикинулся, смотри. Вот уже, блин, другой человек. Совершенно. Единственное, что рубашку бы тоже, конечно, поменять. Давай-ка. Они тут паршивые, наверное, все. Фу, боже мой. Так, ну вот это вроде как нормальное. Хотя мне не нравится ничего из этого. Колхозные они все какие-то. А это рваные еще, да? Они рваные, нет? Не продаете не рваные? Все старое. Роскошный жилет. Да не такой уж он и роскошный. Парижский. Нет. Ужас. Вот это мне нравится. Но она рваная. Это плохо. За 8 баксов могла бы быть нирвана. Так, а может быть другой цвет просто, смотри. Да нет, все цвета паршивые, короче. Давай я вот это вот посмотрю. Вот эту берем. И уходим пока. Так, ну что? Уже лучше, уже лучше. Хорошо, выхожу. And to being down here off that mountain. Absolutely. It's a funny world, you know. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress. Блин, вот совсем другой человек уже, да? I think I got something good. What? Круто прикинулись. I snuck into this fancy house. Acted like a servant girl. Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil. Okay.
A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tides in some place called Scarlet Meadows. Yeah, I know it. Yeah, yeah, it's right out near New Hanover. Right, it's real quiet out there. Sounds good. Where's Tilly and Karen? I think at the hotel. They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob. Why? Seemed easy. They have been gone for quite a while. I guess I'll go see if there's any trouble. Oh, there's Tilly over there. That does not look ideal. Excuse me. Да, еще бы, блин. Get your hands off of her. Who are you? A friend of mine. Get the hell off of her, you son of a bitch. Hey. Hey, take it easy. There's no problem here. There will be if you don't get out of here right now. Подумал выстрелить, не выстрелить. Думает, нет, ладно. You're making a big mistake, Tilly Jackson. Just get lost. I ain't doing this with you right now. Go wait with Uncle and Mary Beth. They're across the street. Okay. Thanks, Arthur. Uncle! Look after her. I'm gonna go see about Karen in the hotel. Закат офигенно выглядит. Начинается. Смотри, кстати, дом строит. Come on, try and help people. Can I help you, sir? I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella, mid-20s, blonde. You'd remember her. Yeah, they're in 2B upstairs. Are you, a friend of his? A friend of hers. She was stumbling out of the rooms in the damn saloon last week. That's the heart of that family. Надеюсь, успеем. Ну, это как получится, дружище. Ну, это не назовешь дракой, так что будем считать, что ее и не было. Лихо он ее отделал, придурок. Stupid bastard was boasting about the bank. The bank? Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but this is a livestock town. There's lots of cash sometimes. Okay. Everything's okay up there? Keep investigating. I will. After you. Там немножко прибраться надо будет, дружище. Thank you, Arthur. I don't much like being saved, but when I have to be. I understand. You okay? Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder. Yeah. All right, now. Hey, who's that guy over there looking at us? Weren't you in Blackwater a few weeks back? Me? No, sir. Ain't from there. Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers. Me? No. Impossible. Listen, buddy. Come here for a minute. I saw you. Come here. Come on, get... I don't like this. Me neither. Go get the girls home. I'm gonna go have a word with our friend. Be careful, Arthur. Just a word. Yeah. Give more. Hey, that's my horse. Just borrowing it. You stay away from me. Get back here right now. Иди сюда, дружок, иди сюда, ну. Давай поговорим нормально. Как цивилизованные люди. Стой, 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 стой. Help someone. Why
Are you telling lies about me? No, no. I got it wrong, partner. I got it very wrong. Now, please help me up. I ain't never been in Blackwater. Then why are you chasing me? I've got an unfortunate face. Yes, yes, me too. Now, please pull me up. Please. Please. All right, come on. Давай, выкарабкивайся. You okay, partner? No. No, I am not. I'm a mess. Well, you ain't dead. There is that. Jimmy Brooks. I think it's best for both of us if we pretend this never happened. Well, I agree. You saved my life. You're a good man, and I, here. You want a pen? It's one of them steel ones. Oh. That's very kind of you. But I'm not a good man, Jimmy Brooks. Not usually. You see, I was in Blackwater. I killed people. And maybe I should have killed you. Should I have killed you, Jimmy Brooks? Me? I never saw you. Not now, not never. I think we have an understanding. Of course we do. Jimmy Brooks. I will remember that. I've got a good memory. I haven't. I haven't. Not one lick. Not one cent in this year old mind. Come on. Come on. You have a nice day now, sir. Блин, офигенная сцена, очень понравилась мне. Это просто офигенно. Отведу лошадку обратно. Итак, а я подведу итоги. Ну что ж, мне понравилась эта часть игры. Здесь было много и юмор, много было юмора, шуток. Я забавлялся тем, как этими диалогами нашего героя и этого старого лентяя, который, похоже, вообще не хочет работать. И опять же на нас свалилась куча событий. И девушек спасали, и за каким-то человеком гнались. Ну, в общем, все как всегда в этой игре. Игрушка офигенная. Я ее обожаю и надеюсь, вам тоже понравилось это видео. Хочется отметить то, насколько насколько великолепная игра актеров здесь. Вот когда наш герой стоял на краю пропасти, когда после того, как он спас этого неизвестного незнакомца, и он стоял на него и потом сказал: я убивал людей, и я был в Blackwater. Должен ли я убить тебя? Вот это было настолько по-настоящему, ну, настолько классно сыграно, что это было, в это действительно веришь. Это просто офигенная игрушка. И было забавно, конечно, смотреть на то, как он говорит: нет, у меня дырявая башка, все вытекает и так далее. Вот.
получилось довольно-таки неплохо приодеться за относительно небольшие деньги. Я считаю, что лучше я потрачу эти деньги на одежду нормальную, потому что наш герой был просто... Ну, в лохмотьях каких-то оборванных ходил. Конечно, в этой одежде лучше не ходить на охоту, но вот здесь, в этом поселении, мне кажется, это вот самая подходящая одежда. Она ему очень идет, ему вообще идет и щетина, и шляпа, и такой он у нас очень брутальный и очень обаятельный, на мой взгляд, чувак. И я постараюсь еще его постричь хорошо, потому что сейчас это все как бы просто обрезано там ножницами, как-то неаккуратно постригся, или даже, может быть, ножом. Надо будет сходить, прическу нормальную сделать и так далее. Вот, а деньги соберем. Здесь куча вариантов, где можно взять деньги и продавать какие-то туши и... драгоценности и грабить, пожалуйста, куча вариантов, как можно заработать. Поэтому о деньгах я в данном случае не думаю. Мы в конце концов играем за бандитов, которые умеют добывать деньги. Что ж, у меня на этом все. Спасибо за просмотр. Ставь лайк, подписывайся на канал, звени в колокольчик и до встречи в убежище на моем канале. Пока!